Во! Вот это вот за ночь, что выпало. Не было снега, не было. И вот буквально за одну ночь произошла вот такая вот перемена. Да, вот так лес может измениться за одну ночь. Рад приветствовать. Ну вот смотрите, за ночь выпал снег. Вот мы начали с вами делать сооружения, да, какие-то для костров, чтобы не находиться на земле. Вот вроде бы красота вот такая, но ситуация на самом деле ухудшилась. Почему? Оттепель. Это все очень сырой снег. Влажность большая. Сидеть где-то на земле или еще что-то, ну, очень-очень неприятно, сами понимаете. Поэтому нам необходимо будет сделать какие-то штуковины, которые помогут нам избежать вот этой вот проблемы. Ну, сейчас мы с вами приступим. Ну, вон видно, да? Вся земля мокрая здесь вот. То есть, если разводить сейчас здесь где-то огонь, это будет одна сплошная маята. Что мы будем делать? Значит, у нас из предыдущего ролика вы видели, мы сделали себе сиденьку, на которой можем разместиться комфортно и развести огонь на бревнышках уже непосредственно на земле. Это дает нам возможность обогреваться, удобно находиться, сидеть, делать какие-то работы, комфортно греть ноги, если есть такая необходимость. Вот огонь здесь, да? То есть состояние комфорта весьма и весьма достойное. Теперь мы улучшим это все. Что мы для этого сделаем? Мы полностью поднимем помост. Точно так же сейчас завяжем здесь стремя и, смотри, пункт первый, подвяжем вот так две палки. Не занимает много времени, как вы уже видели. Вот первый этап завершен. Мы подвязали две длинных палки к тому же самому дереву. Что у нас сохранилось из предыдущей конструкции? Точно так же удобное размещение для того, чтобы сидеть, что-то делать, да? Точно так же напарник ваш может сесть напротив. Но мы продолжаем. Если мы сделаем ему вот такую же сидушку, пожалуйста, для двоих уже у вас готово. Но это не все, продолжим. Цель наша не в этом. Нам нужно разводить костер на сооружении, чтобы нам было комфортно и не было контакта с землей. Ну, как видим, зарисовочка вторая. Вы и ваш напарник. Очень удобная конструкция. Здесь, так как уже мы вывели палки в горизонт, крепить эти палки, соответственно, необходимости большой нет. Можно их сделать чуть пониже к земле, ну, кому как удобно. Вот. Но получается следующая, соответственно, конструкция, да? Вот. Здесь мы точно так же сидим. Вот между вами импровизированный, скажем так, столик. Накинули на него пенку. Положили какой-нибудь пакет. И, пожалуйста, сидим, общаемся. Удобно. Точно так же, где ползать не надо, сидите как в кресле. Ну, удобство тут явное. Продолжим. Ну, теперь смотрим дальше. Еще раз говорю, очень мокрый снег. Вот мы свалили две, ну, вернее, я одну сосну завалил. Пока тащили, понятно, на нее налипает этот мокрый снег. Не есть хорошо. А если мы еще и дальше сейчас будем пилить на мелкие чурбачки, бросать их в снег, на мокрую землю, сами понимаете, дровам это блага никакого не придает. У вас уже есть помост для того, чтобы вы могли совершенно спокойно заниматься разделкой, распилкой вот этих вот бревен, да, и укладывать сразу без контакта с землей. Если вы один, вот вы будете складывать на эту штуковину, ну, на одну из сидушек
что мы сделали. И у вас здесь будет постоянный запас дров, находящийся на этом помосте. Ну, сейчас смотрите дальше. Вот, начали пилить, складывать, да? Еще одна маленькая хитрость. Для того, чтобы меньше тратить энергии. Так как у нас бревнышки не особо толстые, которые, не нужно их стараться допилить до конца. Достаточно сделать пропил, ну, меньше даже, чем до середины. У нас уже есть вот две параллельные палки, да? Вот мы положили, нажали, она сломалась. Бросили. Следующая палочка. И пошли дровишечки также укладывать. Чем она дальше к кончику, ну, тем проще ее ломать будет, да, на распилах. То есть, вот, если там есть, поджали эту палку коротким движением и все. И вот собираем здесь поленницу на вот этой штуковине. Ну вот у меня тут даже это с пропилом есть. Все, и укладываем. Ну и также вот все это дело допилили, уложили и перейдем к следующему этапу. Так, вот еще что хотел показать. Вот такие вот палки такой толщины, да. Об колено их не сломать. Ну, во-первых, травматично, во-вторых, действительно это еще проблемно. Ходить, стучать по деревьям где-то что-то. У нас есть вот этот настил. Даже у нас нет пилы, я имею в виду. Вот такие палки вы собирать можете везде. Любого типа нож. Точно так же, надо где-то ее перебить. Достаточно на ней сделать начальную вот эту, вот, просто вот так вот проскоблили вот здесь, да? Не глубоко, не надо там особо париться. В древесине главное создать вот эту точку излома. Вот, поставить, оп, и вот она здесь сломается у вас. Понятно, да? Даже вот с помощью там ножа, там, если нет там пилы, там особо, ну, с пилой удобно. Мы заготовили необходимое количество дров, вы можете сделать его больше, меньше, в зависимости от того, что вам надо. У нас более толстые дрова лежат как площадочка. Вот это сырая береза. Я уже показывал, она не прогорит. Даже будет гореть очень долго. Для того, чтобы ей прогореть и что-то с ней произошло. Так как сейчас буду показывать постепенно. Вот еще раз обращаю внимание. Удобство. Кругом, как видите, сыро все это дело. Вот. Но у нас есть помост. Мы совершенно спокойно можем здесь что-нибудь разложить, делать. Контакта с землей нет. Значит, вот понятно, что береза, когда уложена, между есть щели. Даже если будут угольки какие-то прогорать и падать через них, они будут падать на мокрую землю. Ничего страшного не произойдет. Костер мы будем сейчас с вами делать вот именно на этом помосте. В чем свойства еще хороши этого костра? Мы можем варьировать место его расположения, где нам он нужен, в зависимости от тех задач, для чего мы его разводим. Здесь у нас поленница находится. Значит, ну давайте для начала сделаем его здесь. Вот как я сказал, мы выложили этот помост. Теперь вот эти толстые бревна, они внутри, как вы видите, сухие, но кора у них очень мокрая. Пока будут гореть верхние дровишки, что мы сделаем, она, соответственно, уже подсохнет и дальше будет гореть так, как нам надо. Хочу обратить внимание, что так как сыро кругом и мы не можем набрать мелких веточек, мы будем колоть вот эти бревнышки, поэтому всегда для того, чтобы бревнышко расколоть, которое вы хотите на щепу, оно должно быть прямым, без сучек, без сучьев, да, или с минимальным их количеством мелких, чтобы вы смогли его разбить ножом. Ну, если топор есть, топором, это понятно. Вот если нет, то нож, клин, тесак, вот, пожалуйста. И мы сможем уже добыть оттуда нужное количество нам щепы для растопки. Ну, дальше уже будет идти все по плану. Еще раз хочу показать. Вот, хотя это было прямостойное дерево, вот здесь оно сухое, края мокрые. Вот здесь видно, что это все мокрое. Вот здесь сырая. То есть поэтому нам нужна будет только внутренняя его часть.
Вот и все. Ну и продолжаем также заготавливать начальную растопку. Потом все это дело оформим, запалим. Так, следующий этап. Как я уже говорил, что сыро. И поэтому, чтобы лучше разгорались дрова, мы делаем вот такие различные буратинки. Ну это ясно, что чем тоньше. Почему сразу не делал щепу мелкую для розжига, да? Это для того, чтобы она не разлеталась здесь. Все-таки тонкая щепа, она моментально впитывает в себя влагу, и поэтому не стоит это, как бы, эксперименты такие делать. Вот гораздо проще, мы так понаделали. А теперь нам, допустим, нужно настрогать что-то тонкое. Так как это у нас есть, можем подстелить. Я вот, допустим, буду делать это в шапку, да? То есть взял и уже вот эту тоненькую какую-то начес, который мне нужен, ну я уже буду сбрасывать именно вот сюда для растопочки. И никуда она разлетаться у нас не будет. Вон какая стружечка идет, да? То есть это вот внутри основного дерева. О, вот теперь пошла, закапала с деревьев наконец-то. Значит, еще раз хочу напомнить, что не ленимся с заготовкой растопки. Лучше потратить на 5 минут дольше, но сделать целый ворох всего, тогда она у вас сразу загорит, чем потом по 10 раз переделывать. И прыгать, разгребать уже эти полугоревшие дрова, это я часто сталкиваюсь с подобным, как это начинают делать. Поэтому не ленитесь. Сделайте побольше растопки, и все будет нормально. Как уже показывал, я беру только центральную сухую часть, да, самую сухую, чтобы она такой тоненькой, прям стружечкой брала. Ну вот я настругал себе шапку опилочек, подготовил для начальной растопки всевозможных буратинок. Но это еще не все. Вот даже те, которые мы приготовили, чтобы они первые лежали до горения, да, на них точно так же я делаю насечки, ну, чтобы увеличить площадь горения, да, чтобы более быстро все это дело разгорелось. Обычный. Просто помним о том, что если тесокамера будет, ребята, будьте аккуратны, когда делаете насечки. Либо упирать их нужно и вот так вот подтягивать, вот, чтобы не травмировать себя. Если вот так тюкаете, будьте аккуратны с пальцами. Весьма-весьма опасная вещь. Ну вот, в принципе, с заготовкой растопки мы закончили. У нас есть мелкая стружка. У нас есть различные подготовленные вот эти буратинки с зачесами. И на больших дровах вот этих начальных точно так же сделаны затесы, для того, чтобы увеличить площадь горения. Теперь формируем непосредственно уже сам очаг. Так, еще что хочу сказать. Сразу упустил этот момент. Если вы пришли и где-то обустраиваете стоянку, когда вот такой иней на деревьях, не поленитесь сбить с деревьев этот иней. Иначе, когда будет у вас идти работать костер, либо дальше будет идти оттепель, он начнет отваливаться, падать, капать. То есть это нам ни к чему. Сейчас приступим. Так, как я и говорил, мы уже сформировали вот этот сам стол, положили крупные. Да, кстати, вот на этих вот бревнах точно так же можно либо удалить кору, либо сделать тоже начальные вот такие затесы. Можно не делать, потому что они постепенно будут прогорать. Если вы долго собрались находиться, то этого можно и не делать. Еще раз говорю, можно не делать. Ну вот, площадка из березы, сверху площадка из сухих дров, сверху они слегка влажные. Ну и теперь начнем выкладывать уже непосредственно сам костер на вот этих дровах. Вот из того, что мы делали с вами, да, это как раз и мы будем формировать колодец. Самый оптимальный вид для розжига костра на начальном этапе, это, конечно, колодцы. Потому что самая удачная, скажем так, конструкция. Вот почему вот мы и делали вот эти насечки, чтобы они дополнительно еще помогали это все идти. Хочу опять же показать, что вот мы делали вот такие различные мелкие палочки-буратинки, мы их укладываем вот сюда, внутрь, тоже создавая основу, так как эти все-таки сырые, а это уже сухая. Вот, и поэтому мы выкладываем здесь, и когда будет заниматься растопка, она уже будет гореть более активно, и здесь будет небольшое сухое топливо, да? Поэтому мы их сюда и укладываем.
Вот эти все стружки, что вот они были, я высыпаю сюда. Ну а теперь все зависит от того способа, которым вы хотели разводить себе огонь. Если вы хотели чиркать огнивом, то здесь нужно делать, конечно, как я уже показывал до этого, более мелкие начесы, складывать, искать кору, искать то, что будет гореть, там тряпочки какие-нибудь еще, вот, и уже затапливать непосредственно саму растопку огнивом. Если у вас есть зажигалка, спички, конечно, этих уже не надо чудес делать, достаточно сейчас сюда поднести эту спичку, все, она будет гореть, никуда она не денется. Вот. Ну вот мы это подготовили, сейчас запалим. Значит, еще раз говорю, все зависит от того, каким способом вы хотели его разжигать. Я вам показал концепцию. Дальше уже полите как хотите.